Друзья, сегодня я с тяжелым сердцем расскажу вам о трагедии, которая произошла 25 декабря 2024 года. Самолет Embraer 190 авиакомпании Azerbaijan Airlines потерпел крушение недалеко от города Актау в Казахстане. На борту было 67 человек. К сожалению, 38 из них погибли. 29 человек выжили, но 7 находятся в тяжелом состоянии. Причины катастрофы пока не установлены. Рассматриваются версии технической неисправности и столкновения с птицами. Создана Государственная комиссия для расследования. 6 декабря в Азербайджане был объявлен Днем национального траура. Давайте почтим память погибших и пожелаем скорейшего выздоровления пострадавшим. Берегите себя и своих близких. Жизнь так хрупка и непредсказуема.